Вітання? Я не можу відповісти. Чому? Я не знаю як. Ти ніколи не вітав дівчат зі святом 8 березня? Звичайно, вітав. Ну то привітай. Я не знаю як. А чому? Мене викрили. Як це? Ну ось, я придумав вітання, записав його. І дівчата побачили? Ні, хлопці привітали так, як я хотів. І ти на них жорстоко образився? Ну, звичайно. І вже нічого не змінити? Ні. Ти можеш спробувати привітати зараз? Я не знаю, вийде, ні. Спробуй. 8 марта уже наступило, и вас тут никто не заменит. Утро подарит нам это мгновенье, и холода за окном не помеха, пока вы там. В теплых постелях спали долго и безмятежно. 8 марта уже наступило, мы сделаем то, что так долго хотели. С нами вас не найдут проблемы, только вы и мы в этом мире. Время застынет на этом моменте, мы поздравляем вас с праздником этим. Ваши улыбки сияют так мило, это все, что нужно нам. Готовы сделать все, что угодно, чтобы еще раз по-новому вас удивить. Между нами метает лед, пролетел 9-й год. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вместе поем. Между нами метает лед, мы уже в 10-м вот-вот. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вам поем. Между нами тает лед, пролетел 9-й год. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вместе поем. Между нами тает лед, мы уже в 10-м вот-вот. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вам поем. Снова голос ваш делает нас веселей. Смотрим мы на вас, и нам становится теплей. Рядом возле вас мы становимся добрей, и глаза ваши как блики в играх NBA. Мы готовы для вас пойти в спортзал, чтобы повысить свой потенциал. Игры мы будем поднимать, чтобы сильнее нам стать. Мы делаем вам навстречу шаг, чтобы от сердца вас поздравлять. Ваша красота бесценный дар, и в наших сердцах пожар. С вами день, это значит, что мы идем гулять, берем цветы и профессионально их дарим вам. Мы наденем свой костюм, ведь вам так нравится гламур. И под костюмом видно барельеф, мускулатур. Мы устраиваем рамс, вы ставите нам мат, но вы точно знаете, что мы любим шоколад. Угощение приготовили, словно сладкий мед. Мы пробуем его, и между нами тает лед. Между нами тает лед, пролетел 9-й год. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вместе поем. Между нами тает лед, мы уже в 10-м вот-вот. Мы промокли под дождем, и сегодня мы вам поем. А якщо серйозно, дорогі наші дівчата, ми сильна половина нашого класу, дружної від цієї душі, вітаємо вас з Днем весни. Ви – наші прекрасні феї, красуні, розумниці. Нам неймовірно пощастило, що ви наші однокласниці. Ви прикрашаєте своєю присутністю кожен наш день. Хочемо побажати вам залишатись завжди такими веселими і заводними. Ніколи не сумувати, а до наших дурищів і пустощів ставитися спокійно і розважливо. Бажаємо вам знайти своє справжнє місце в житті. І займатися тим, що приносить вам радість. Немає кращих однокласниць, це ми точно знаємо. Невесни вас вітаємо! Быстро баба клави собі беріть!